Что творится? Лед прет прямо на дамбу. Вот поперло, все под станцию. Сейчас под станцией будет. Первый раз такое вижу. О, прет, все. Прямо через дамбу лед прет. Рухнуло. Люди жаловались столько, ходили, везде писали. И вот чего дождались. Ну и цена тоже соответственная. Всего лишь $5000. И что вы получите? Деревянные рамы, несколько видов собачьих будок, ржавая ванная и огромный участок земли. Природа продовжує відповідати Росії за ті злочини, які окупанти скоїли в Україні та проти українців. Удар у вигляді потопу продовжує отримувати деякі російські регіони. Ось річка Лена в Якутії. Вона вирішила вийти з берегів і затопила село Інях в Оклемінському районі. На кадрах видно, як величезні маси льоду просто розривають дамбу. І під воду пішли вже цілі вулиці. Что творится? Лед прет прямо на дамбу. Вот поперло, все под станцию. Сейчас под станцией будет. Машину успели убрать с дамбы. Это только подвижка. Сейчас сюда, а вон машины еще чьи-то стоят. Никто не отгоняет. Все не боятся, видимо. О, уже сюда вовнутрь поперло. Первый раз такое вижу. О, прет, все. Прямо через дамбу лед прет. Это только начало. Вон, везде. Это как? Как они сейчас выбираться-то будут? Машины, ё-моё. Сейчас под станцию снесет. Во, по всей этой длине. Кошмар, что творится. Я думаю, наверное, по Бекетово там набережную тоже здорово заденет. Огороды точно там опять все будут во льду. Вот. Рівень води там піднявся на 120 сантиметрів вище за норму. Дамбу прорвало і на Омщині. Сотні будинків опинились під водою. За словами губернатора Віталія Хаценка, прогноз щодо паводку невтішний. За даними МНС, рівень води в річках Ішим та Іртиш продовжує підніматися. Вже обмежено рух на 5 ділянках автошляхів. Відрізаними залишаються 19 населених пунктів. А це ось зима повернулася до Челябінська просто в розпал травня. Там вже бідкаються, що через морози будуть проблеми із врожаєм. Окрім того, загине чимало різних комах. До того ж, танення снігу може призвести і до чергових паводків. А тим часом в ефірі до російських пропагандистів додзвонився, так би мовити, адекватний телеглядач із цілком актуальним питанням. Чи точно спеціальна воєнна операція йде за планом? Адже велика кількість свіжих могил на цвинтарі змусила ось ту людину засумніватися в офіційній версії того, що відбувається. Ну, звичайно ж, дідам-пропагандистам відповісти на це питання нічого. Залишається лише перебивати. Краснодар. Здравствуйте, Анатолий из Краснодара. Здравствуйте, товарищи. Здравствуй. Вот вчера был на кладбище. Да-да-да, был вчера на кладбище на Пасху, поминал родителей. И там очень много свежих могил погибших СВО. Вопрос. У нас до сих пор, как заявляет царь, все идет строго в соответствии с планом. И потери санитарные или уже глобальные? Это первый вопрос. А кто у нас царь? Извините, пожалуйста, мы не продвинутые настолько у вас. Путин. Завтра инаугурация у него в опасности, как заявляют. Да, инаугурация президента, но не царя. Ну, практически понимаете? Царь уже. Ну, с этими живите. Быстро взял практически санитарные потери не приводят к попаданию на кладбище. Очень много флагов и ВДВ, триколоров. Я вам еще раз говорю. Либо вы попытаетесь сначала понять, о чем будете спрашивать,
а потом спрашиваете или не звоните. Ну все по-прежнему все по графику идет, по плану или нет? Нет, на войне графика не может быть исключительной. Как? А Путин Она часто заявляет, что ломается, все по плану. Если вы Путин так любите слово «план», то я вынужден вам напомнить цитату из Георгия Константиновича Жукова. «Война план покажет». Так Путин же заявляет все в соответствии с графиком. Да. Дорогой мой человек, на каждом Почему вы этапе перечите специальной Путину? военной операции есть свой план, свои задачи и так далее. Но на всю специальную операцию такого плана нет. У нас 2 цели объявлены, и все. Мы идем с помощью Вы, отдельных получается, операций. противоречите был Путину, план, да? Вот был план взять Авдеевку. Был, взяли. Мариуполь был план, взяли. Очеретино был, надо взять, взяли. Вот так мы идем. Вот так идет все. Шажками, идем по плану. Все. Все по плану, я понял. Второй вопрос. Это уже третий. Нет, это второй. Давайте вопрос. Почему сотрудников Красного Креста не допускают к украинским военнопленным на территории России? Это обращайтесь, пожалуйста, как-то на территории России. На территорию России как раз допускают. Они Вы не попутали часом закуску с выпивкой? Украинцы на своих каналах заявляют, что Россия не пускает сотрудников Красного они Креста. обязаны так делать, потому что они враги. Они обязаны поливать. Почему тогда украинцы допускают? А почему тогда вы не читаете отчеты Красного Креста от посещений мест заключения военнопленных украинских? Почему украинские корреспонденты, вот Дмитрий Золкин, дают даже позвонить да плевать я хотел на той фамилии, что вы перечислите. Почему вы не читаете отчеты Красного Посмотрите Креста? Золкина, как они дают позвонить родственникам, рассказать, что они в плену. И мы даем, да. И мы даем. И вы даете? Назовите канал. И я мы хочу даем. посмотреть. Но мы не звоним матери, скажешь, не говоря, что перечислив 10 тысяч гривен, ты его никогда не увидишь. У нас такого нет. Да? Это у вас Ну, есть понятно. такое. До свидания, раз вам все понятно. До свидания. А це ось пенсіонерка з Карелії. Та розповідає, що більше не спілкується зі своїм сином, бо він підтримав війну, а вона виступила проти. Просто якась рідкісна представниця свого покоління, що зберегла ще трішки розуму. Я даже не знаю, служит он, не служит, но мы как раз вот разругались, вот когда вот это все началось. Ну, как мы разругались? Настолько, что он мне сказал, мне говорит, стыдно, что ты предатель, смени фамилию, ты мне больше не мать. Я даже не знаю, что с ним. Как-то мы поговорили с его девушкой, она сказала, да, я поддерживаю его, и все, общение прекратилось с ним. Я считаю, что за это тоже власти должны ответить, за то, что вот в семьях такое произошло. Это боль. Я выступаю против войны. Я, знаете, очень не интересовалась политикой. Ну, вообще не интересовалась. В своем этом мире я жила, что... Ну, хорошо мне, что у меня дети там устроены, что они работают, что им помогать не надо. А це ось ті самі російські загарбники в окупованій Авдіївці. Вони розповідають, як мародерять разом зі своїм товаришем по службі. Розумієте? Все, що треба знати про те, як руський мір звільняє людей від життя. Один из часто задаваемых вопросов, где мы живем на СВО. Я решил сделать вам небольшой обзорчик. Обычно, конечно, мы живем в лесу, в блиндажах, но бывает заезжаем в город. Вот смотрите, как мы живем в Авдеевке. Она душевая у нас. Все. Шампусики. Сейчас вон вода греется. Скоро мыться будем, бриться. Вот наша избушечка. Вот тут мы на подвальчике живем. Вот печка как раз вот для душа. Водичка греется. Так, тут у нас вот картины Рэпина. Вешалки, часики, ноутбуки. Вот он я. О, тут он ще виліз відомий так званий блогер так званої ДНР зі своєю мегапропозицією з продажу ділянки на окупованій території.
Ой, я це просто залишу без коментарів. В селе, посвященному Тарасу Григорьевичу Шевченко, есть улица Шевченко. И именно на этой улице продается дом под номером 23. Остатки дома, я бы хотел бы сказать. Ну и цена тоже соответственная. Всего лишь $5000. И что вы получите? Огромный ларек при входе, 2 кольца специальных для того, чтобы обустроить канализацию, септик или для водоснабжения. Очень много строительного материала, такого как вот такой вот камень. Дикий камень его называют, да, у нас его много очень. Здесь когда-то был дом, с ним произошел пожар, разрушился. В этом гараже стоит «Москвич». Представляете, «Москвич», да, ездит, не ездит, другой вопрос. Но «Москвич» там стоит. И еще огромный участок земли. По шлакоблоку тут тоже можно насобирать достаточно много, настоявшийся такой. Какая-то шахтная лента, деревянные рамы, несколько видов собачьих будок, ржавая ванная и огромный участок земли. Ты спросите, Кирилл, вы, наверное, сошли с ума. Ну как такое можно вообще продавать? Непонятно что, непонятно где, непонятно как. Я вас хочу напомнить, что мы находимся между Кировском и Ждановкой. Это у нас село Шевченко. Прекрасное место как под дачу, так и, допустим, под строительство. $5000 символическая сумма, а досталось это все в наследство. Наследство сейчас переоформляется. Тратить деньги на вступление в наследство люди еще думают, стоит, не стоит. Если вы захотите, допустим, вы можете на себя взять это бремя и, допустим, оформить наследство, и у вас это будет вообще по законодательству все оформлено. То есть договором купли-продажи, пожалуйста, мы в этом продадим. Если нет, просто $5000 дайте, в любом случае нам. И все, и мы с удовольствием вам отдадим ключи и занимайтесь сами. Давайте поможем собственнику скинуть с себя это бремя, получить эти $5000 и сказать, фух. Спасибо, Шевченко, спасибо, село Шевченко, спасибо большое за такое прекрасное наследство, оно мне больше не надо. Но если быть откровенным, действительно, и ларек, и вот эти круги, и стройматериалы, и 15 соток, как бы, извините меня, за $5000 это действительно придут люди и заберут и скажут, спасибо большое, построю здесь пасеку, а мы потом с вами будем этот мед покупать по 3000 рублей за 3 литра. И представьте, как быстро люди отобьют эту сумму. +7 949 303 10 10. Что еще тут добавить? Село Шевченко, добро пожаловать. А це наслідки того, коли всі гроші йдуть на війну. Це Росія, Комі, і там впав гуртожиток. А глава республіки тим часом обіцяє допомогти, увага, відновити окуповане луганське місто Ровеньки. На те, що гуртожиток аварійний, неодноразово нарікали мешканці. Житлова інспекція та прокуратура вимагала визнати будинок аварійним протягом 2 років, бо там просто регулярно вже траплялися комунальні аварії. У той же час у реєстрі аварійного житла будинок так і не з'явився. Общежитие, город Печора, 69-е, рухнуло. Люди жаловались столько, ходили, везде писали. И вот чего дождались в итоге. Вот такой кошмар. Произошло вот буквально только что. Рухнуло полдома. Вон у людей квартиры там были. Ну, звісно, що одразу після обвалення губернатор Владимир Уйба заявив, що будинок був аварійним. І російські пропагандисти просто настільки вже втомилися виправдовувати війну, загарбницькі свої амбіції, свого тирана і вбивства мирних громадян, що просто почали цитувати пісні часів Другої світової. Одесса – вот тот пункт, за который они хотят сражаться. Для того, чтобы не допустить нашего выхода в Приднестровье, для того, чтобы держать кусок в Черном море, для того, чтобы иметь порт, через который они будут возить, как они считают, зерно от оставшейся части Украины, вот за это они сейчас еще пока готовы сражаться. Но я соглашусь здесь и с Автием Ароновичем, и с Рамзаном Ахматовичем о том, что Одесса будет наша. Вы знаете, приближается годовщина победы в Великой войне, Великой Отечественной войне. Это одна из любимых песен времен Великой Отечественной войны. Была песня, которую исполняла Шульженко «Давай закурим». И там были замечательные слова. Нас Одесса снова встретит как хозяев. Звезды Черноморья будут нам блистать. Славная Каховка, город Николаев. Эти дни когда-нибудь мы будем вспоминать. Пророческие слова. Друзі, обов'язково напишіть всі ваші думки стосовно ось цього всього шабашу. Поставте лайк і чекайте від мене наступний випуск.